Привет, и с вами снова я, Алекс Шумный, и хотелось бы сегодня поговорить о проблемах Kuga HX Pro. И на сегодняшний день самая распространенная проблема на данном самокате — это появление шума в мотор-колесе, постороннего звука, то есть такой неприятный звук. То есть когда покупаете самокат, все нормально, в принципе, ездит, очень хороший, кстати, самокат. Но вылазит такая проблема, в сервис часто обращаются, то есть появляется посторонний звук. Все оказалось намного проще, чем все думали. Меняли мотор колеса, контроллер проверяли, а все гораздо проще. Соответственно, вот такая съемная батарейка у него есть. И на съемной батарейке, когда вставляешь, вот есть такие контакты здесь и в стойке. То есть при эксплуатации самоката на Kuga HX Pro есть такая болячка. Батарея со временем, просто фиксация батареи расшатывается, зазоры увеличиваются, батарея начинает ходить туда-сюда в стойке. И вот эти вот контакты просто начинают расшатываться. Видите, один контакт справа подгоревший немного, черный такой, вот этот чистенький. Вот из-за этого разбалчивания вот в этой стойке со временем просто контакты друг с другом соприкасаются хуже и начинает просто пробивать. И из-за этого компьютер считывает информацию, видимо, плохо, и начинает посылать плохо сигналы на мотор-колесо, от чего появляется звук. Очень такой неприятный шум, такое гудение типа. Как мы ушли от этой ситуации? Получается, вот этот контакт просто поджимаете, чтобы все плотненько входило. И вот сюда сверху, где кнопочка, мы просто делаем какую-то прокладку с поролона, с двухстороннего скотча, кто на что гораст, резинку какую-то уплотнительную приклеивают. И все. То есть, когда мы вставляем, сейчас попробую показать, одной рукой неудобно. То есть, когда мы вставляем в самокат, опускаем вниз вот это место, все плотничком прижимается, пропадает люфт. Соответственно, здесь контакты не разбалчиваются, не расходятся от люфта. И, в принципе, проблема уходит. Если вам понравилось видео, ставим лайки. Всего доброго.